Во-первых, сегодня здесь должен был произойти тотальный диктант. Если вы из Крыма, вы должны знать, что такое тотальный диктант, потому что там он тоже проводился последние 10 лет, как минимум, насколько я знаю. Тотальный диктант ⁇ это мероприятие, в котором участвуют все желающие люди любой национальности, которые хотят проверить свое правописание, умение владеть русским языком, который является одним из самых распространенных, вернее, самым распространенным языком на Украине. Пришли, э, послушайте, я говорю по русски. Если вы говорите по украински, вы говорите в Украине. Я говорю по русски. По правилам русского языка нужно говорить на Украине. Вот. Поэтому я говорю по русски. И тотальный диктант был по русски. Если бы я написал на в Украине, мне бы э, снизили оценку. Окей. Вот. А можно, точнее, вопрос. Да. А вы живете на России? Нет, я живу. На Украине в данный момент. А вообще, на территории а вы государства, которое а называется на России. Нет говорят в России. А почему тогда вы унижаете Украину? Не я унижаю. А обратитесь к а... Нет. Нет, не я унижаю. Я не унижаю законы русского языка. А в русском языке, во всех академических словарях, сказано, что нужно писать на Украине. Кто приехал на написание? Ну я же не знаю, я участник, я не организатор. Даже организаторы не знают, кто приехал, поскольку патриоты Украины сорвали это мероприятие мирное и мероприятие, которое работает на просвещение народа. Сегодня здесь еще была запланирована конференция правозащитная, насколько я знаю, я точно не помню по поводу прав национальных меньшинств на Украине. А у них у вас знакомые, которые приехали из Крыма? Из Крыма? Нету. У меня нету знакомых. Нет, возможно, у меня есть знакомые, которые приехали с Тавриды сюда, но я их не знаю. Вы хотите, чтобы здесь был русский мир? Я хочу, чтобы здесь был русский мир. А здесь и так русский мир. Это русский мир. Киев это мать городов, извините меня, русских. Вот. Следовательно, это есть исток русского мира. Как же здесь а не может быть исток. Мир, да? Ну, я, я уже вам ответил на этот вопрос. Хочу я или не хочу я русский мир. Это русский мир. Вот и все. Как же я могу хотеть чего-то или не хотеть чего-то, если это есть объективная данность? Послушайте, это и есть Россия. Это и есть Россия. Так вот, подождите, вы знаете, что Украина не предоставила юридический статус вашему меджлису, крымско татарского народа, вместе с Курултаем, вместе взятым. А вы вы знаете, это знаете? Что Россия назвала... А вы а знаете, вы знаете, эсприлит... вы знаете, вы знаете, вы знаете. Еще раз я вам говорю, не да? Ну, да. еще не раз, не пушайте, раз я вам не пушайте, говорю. Не, там ну вы... это когда-то. Несколько, больше десяти, наверное, уже лет назад. Я была. до российского сегодня, сегодня, учу, а завтра забыла. Знаете, что такое пенсионер? Сегодня я читаю одну страницу, завтра я ее начинаю сначала. Уже память-то не так. Я все, практически я проработала все время, всю жизнь на Украине. Вы говорите, на Украине. Или вы на Россию тоже на России? И на России, и в Россию, как угодно, как получится. Вам без Мне без а вы считаете, Россия аннексировала Крым? Это слово мне не нравится, честно говоря. Какое вам нравится? Ну, как вернули. Вернули. Вернули куда? Ну, это пишет, ну, пиши, пиши, пиши. А вот, пиши, пиши. Поэтому я говорю, для меня это слово, я не люблю это. То есть вы не признаете, что Крым это Украина? Поэтому я же говорю, вернули. Вот это вот слово. Кому -то вернули? Россия. А буду вы первый там. раз? Да, конечно. А вас как-то приглашали? Да, я учусь в университете третьего поколения и там записывали. Ну, сказали, что 6 -го числа я пришла шестого. Ну, йшла пока авторитетна дама і сказала, что будет що буде в суботу. Вони давали проти росіян. Не було тоді, більшовики, вольні, кінематографи. Де як те, що показує, що співка саме посніх, як ми. І це вже з'явилися так. От. Сьогодні випуск дивимося, маємо все це розуміти, що вони не мають ніяких культурних центрів. Ми українці і знаєте, на нашій території, тим тим паче, ви як татари, знаєте, чудово, що трапилось з Кримом. Якраз через ці культурні махінації вони забрали спочатку Крим, далі вони розв'язали війну на Донбасі. І наразі вони готують плацдарм тут, в Києві сепаратизму через культурні, через культурні заходи. По перше, конференція була зупинена. Учасники на конференції не потрапили. Ну, і треба зазначити, що вони зняли з сайту оголошення, вони закрили двері і е, включили е, е, воєнний стан в своєму дипломатичному культурному центрі. Ну і це, в принципі, є нашою метою. І наші хлопці знаходяться поруч, і ми не дамо їм ну, от, ніяким чином далі розвивати цю тему. Я думаю, парни, что это? Смерть ворога! Украина! Понад усе! Украина! Понад усе! Украина! Понад усе! Давайте посменим заряд. Чемодан, вокзал, Россия! Чемодан!